Ну вот снимаю. Мигает весь дом. Также и в квартирах. У нас кто-то сидит дома на левых розетках. Я не знаю, что можно делать, что без остановки все мигает, как на елке гирлянды. Вообще ужас. Вообще, слышишь, как мог не сказал, что А? нам начинали не лезть туда дальше. Вот, сами полезли.